Добрый день, друзья! Я хочу вам рассказать об одной поездке, целью которой было ознакомиться с финской системой образования. Как вы знаете, финны впереди планеты всей вот, в системе образования. Как вы знаете, Сингапур тоже лидирует, но финны примкнули позже. И вообще Финляндия, я никогда не думала, что посещу Финляндию, столицу Хельсинки. Это действительно очень какая-то уникальная страна. Летом была программа, на которую я подписалась, она была платной программой. У нас было 15 человек из разных стран мира, из Америки, Великобритании, Сингапура, Индии. И, конечно, мы все за неделю нашей общения нашего, мы, конечно, мы познакомились, и каждому было интересно, что же все-таки у финнов, чем же они отличаются от нас. Финны действительно сделали очень многое в развитии образования. И они всегда, с 19 века, они развивали свое образование. Они считают, что образование – это ключ к процветающему обществу. Финны – лютеране, и лютеранская церковь, она была таким проводником письменности Финляндии. Они последние язычники, кстати, и финские школьники считаются самыми читающими детьми. Они показали самый высокий в мире уровень знания. И девиз финских школ – «Школа принадлежит детям». Это действительно так, потому что они сами убирают, моют полы, они выбрасывают мусор, они накрывают на столы, потом убирают посуду, моют. То есть за школа принадлежит им по праву. И им прививают хозяйские тип мотивации. Вы знаете, финский язык сам по себе, он такой прагматичный, очень легкий в изучении. Кстати, об этом тоже не знала, потому что там нет артиклей, нет будущего времени. Это очень легкий язык, у них нет даже исключений из правил. Финские дети ходят в школу с 7 лет, а дошкольное образование начинается с 6-летнего возраста. Детские сады с 3 до 6 лет. И учебный год начинается в августе, заканчивается в мае. У них есть также каникулы весенние, осенние, и даже есть лыжные каникулы. И пятидневка в школе, и среднее образование, обязательное обучение делится на 2 ступени. Начальное и они ее называют нижние, это с 1 по 6 класс, и затем средняя или верхняя, это с 7 по 10 класс. А потом продолжают они учиться либо профессионально, получать профессию, либо продолжают учиться в 11-12 классах или в гимназии. Школьная форма отсутствует, домашних заданий нет, доски не вызывают, экзамены не сдают. И экзамены они сдают только по окончании школы. Остальное я расскажу в следующем видео.